Программа голубой Огонек, костерок. костерок. Голубой костерок, да. И у нас сегодня в программе журналист, журналист пришел с кем-то, не знаю с кем. Пришел журналист Денис Нигеев, писал автобиографию. Я хочу вообще вам, романы. рассказать Александра Сергеевича Пушкина. Да. Да. И значит, журналист Денис Нигеев, вот он, кстати, с кем-то пришел, не знаю с кем, писал автобиографию, роман о себе. Первый роман вышел в 93-м году, назывался Когда он... мне было и первый роман вышел в 93-м году, назывался он «Я не гей». А второй роман выпустил в 95-м году, назывался он «Противные мужчины». Третий роман вышел он чуть позже, назывался он «Я ненавижу полпланеты». Написал он этот роман в стихах. Скажите, пожалуйста, какие планы у вас в публикации? Хочу написать «Я не гей». «Я не гей» у вас вышел в 93-м году. Часть вторая. Часть вторая. Так, почему? Почему вот очень много так вот именно вот... я думаю, вот почему написать как бы второй роман «Я не гей», потому что я не гей. Так, понял. Хорошо, скажите, пожалуйста, почему такой акцент именно о теме ЛГБТ? ЛГБТ, во-первых, ответит мой товарищ по рукозаписи. Ну, я вижу то, что вы говорите о том, что вы не гей, но все время ходите с вашим товарищем. Да, рукозапись. Да, то есть... Он ответит на это. Да. Ты будешь ответить. Да, почему-то вы всегда ходите вдвоем и все свои романы говорите, что вы не гей. Да. Ты что говоришь? Противные мужчины, ненавижу полпланеты в стихах. Да. Отвечайте на вопрос. Какой? Вопрос, почему акцент о ЛГБТ темы? Что это? Да, журналист Денис Нигеев вот на вас перекинул эту тему. Почему? А что за ЛГБТ? ЛГБТ, ну, ЛГБТ. Загуглите. Любитель пить пиво. Тебя не спрашивают. Да, это так вот. ЛГБТ. Да, почему? Вас не спрашивают, что за перевод такой. Молчи тогда. Да. У нас сегодня в гостях был журналист Денис Нигеев. Спасибо вам большое.